Где вы, Где вы служите? В подругой Где вы служите? В И... подругой Мальчики 20, девочки 10. Поехали! Я, например, очень человек, из-за чего, принцип принципе, пошел, потому что я хочу изменить страну, изменить систему коррупционную. Пожалуйста, не ты ты хочешь что? Ли? Хотелось порядок навести. Быть ориентированным на помощь человеку. Меняться самому и менять что-то в окружении. Чтобы не было коррупции. Работать действительно по совести, по чести. Чтобы не было взяток. Чтобы выполняться законы. Граждане спали спокойно. Это больше, чем реформа милиции. Это процесс изменения страны. Или, даже более амбициозно, это процесс строения государства. Руки за голову. Руки здесь до меня, поверь назад. Здесь маленькое пространство, нам надо прийти человеку. оружие и уже можете через пять лет у нас есть абсолютно все возможности а, завершить а, реформу а, к патрульно-постовой превратить в ее настоящую уличную полицию то есть патрульную полицию завершить реформу блок криминального блока это и оперативно-следственный а, блок и запустить несколько э, других процессов параллельных тоже это не только спецназ например создать абсолютно новую инфраструктуру по обмену данными да? э, современные технологии следствия э, современные э, технологии мониторинга качества своей собственной работы и так далее и так далее <связывая>